Всем добрый день. Вот я сегодня решил запалить прощальный костер этого сезона в Ангаре. Сейчас поближе подойдем. У нас сегодня тишина, красота, праздник просто. И я тут небо копчу. Ну, что сделаешь, последний мусор сжигаю по первому снегу, что называется. Тем более сегодня праздничный денек. Вот. Да, должен всем сообщить, что с YouTube я завязываю. Ухожу на дзен. Так что следующие все видео, это видео будет последним. Все буду выкладывать только в дзене. Потому что слишком много времени это занимает. Здоровья нет. Ну, вернее, здоровье есть, но ухожу на другой ресурс, что называется. Потому что YouTube работает крайне нестабильно. Мне это не нравится, надоело. В общем, все. Так что, ребята, кому это все будет интересно наблюдать, пожалуйста, переходите на Дзен. Ссылочку я, наверное, там напишу. Вот. Так что вот такой вот у нас, вот такая тут яма здоровенная. Когда-то здесь чего-то копали. Вот. А теперь здесь вот такой вот костер. Я здесь складывал мусор. Теперь эту помойку надо сжечь. И буду засыпать экологически чистыми вещами. Вот. Так что вот. А какая у нас тишина. Боже ты мой. Боже ты мой. Вот, кстати, еще пара ям. Тоже таких. Но это исторические ямы. Тут когда-то чего-то было. Какие-то то ли погреба, то ли еще что-то. В общем, вот. Так что вот. Оп. Вот так это все выглядит. До встречи на Дзене.